Ай, ну ты, ты, В нашей стране деньги есть, в нашей стране нету власти. <рикары> у нас сидят шлобы. Я хочу обратиться ко всем, друзья, вот сегодня у вас ставим палатки, мы не привозим покрышки, мы обращаемся только с одной просьбой. Друзья, соблюдайте закон, не принимайте решения, которые противоречат закону Украины. Не натравливайте одних кипрян против других. Лучше поставьте счетчики по нас. за равные права. У нас получается переход в сторону крупного бизнеса. Если ограничения, то для всех одинаковые. Если разрешения, то для всех одинаковые. Получается, пиво приравняли к алкоголю и теперь последний запрет это против продажи пива в киоске. При этом в три раза увеличился земельный налог. При этом мы платим боевую, мы платим налог на землю. И очень много платежей, которые не вытягиваем. И, конечно, ограничения по какому-то одному из ассортиментов влияют на... на платежеспособность, на возможность вообще платить те платежи, которые обязательны. А на самом деле очень много и прямых платежных налогов. Мы же оплачиваем лицензию, оплачиваем миллиардство, налог на прибыль. Налог на землю. Оформлены продавцы, оплачивается пенсионный фонд, оплачивается налог на зарплату продавцов. Сколько платежей и вот эти все ограничения они же убивают просто.